saprati, tad Latgale sākas robežos. Jā, pēc vecām jā. Kartēm. Un Siguldā arī ir, jā, Latgale. Nu, kā, tur ir mikrorajons, Kalnabeiķis saucās. Nu, jā, pēc skaidrs. No Kalnabeiķis, no Kalnabietas. Jā, Kalnabietas, nu, to skaistākās. Nu, liels, liels tāds mikrorajons, nu. Skaidrs. Ситуация не уж муж реки, правильно, правильно, правильно. И расставили. Lielu Britānijas Saulietu ministrijas finansēšanas atjaunojušiem neatkarīgiem medijiem. Viņi nav spējuši izdzīvot uz abonēšanas reikina, jo viņam ir 4000 kriminālu vietas par sodīšanu. Cilvēkiem, kas ir atteikušies maksāt par BBC, iespējams skatīties BBC, viņam tā ir piespīt kārtā, katram ir jāmaks. Dobrīdien! Labdien! Viņam ir vairāk kriminālu vietas par atteikšanos maksāt sodu. Neskatoties uz to visu, viņam ir 2000 jau ir atlaisti darbinieki, jo Lielbritānijas auditorija vienkārši negrib skatīties BBC. Viņi pieprasīja 7000 marciņu lielo finansējumu no ārlietu ministrijas. Viņam ir, bet neskatoties uz to visu, viņam joprojām krīt audiences. Ja? Tātad viņiem vienkārši, kā šodien jūs varbūt redzēt, bijušais sūtījis Latvijā, Lielbritānijas sūtījis izteicies, viņš nevar nosūtīt žurnalistu un telekompānijas vēlmi, radīt filmu, kura auditorija būtu lielāka pa 500 cilvēku. Jo, ja viņi runātu par kaut ko, teiksim, par to pašu Ulsteru, neviens neskatītos. Tātad tas ir aprēķinis, otrais ir finansiālis. Uz mūsu rēķina, uz nevienam nezināmas Latgales un nevienam nezināmas Latvijas rēķina, vienkārši uzpūst savu auditoriju. Viņi uzpūtīs to Latvijas kaut kādam visu. Līmenim. Un... Bet lai viņi labo savas finansiālas apstākļus, ne uz mūsu rēķina, lai pameklē kādu citu vietu. Viņam... Valdības sēde vienas no ministriem, tā ir tas ir Rimkeviči kungs, kuram pirma reakcija bija tāda. Kare? Notikumi nevar būt realitāte, kuri ir atspoguļoti šajā filmā. Tikai tāpēc, ka NATO mums atbalstīs un izglābs no šī uzbrukuma. Tas nozīmē, ka šis ministrs netica savai tautai. Viņš nav teicis, ka pie mums šis scenārijs nevar būt, tāpēc, ka mēs varam savā starpam vienoties un nepieļaut vardarbību. Ja viņš būtu gudrs ministrs, viņš būtu teicis tā. Jūsu process ir tieši pret to, ka ir attēlota Daugavpils atbildes iedzīvotāji, vai pret to, ja es dzirdēju cilvēku, kuri runā, viņi saka, Krievija nevienam nekad nav uzbrukusi, jo tur tā filma sākas ar Ukrainas notikumiem, Grūzijas notikumiem un tam līdzīgi. Pret ko ir tieši tas jūsu protests? Redziet, šis plašākais starptautiskais mērogs, tas nav tik svarīgs šajā mūsu vīzijā, jo mēs neprotestējam pret to, ka viņi vispār runā par trešās pasaules kara iespējamību. Protams, ka par to ir jārunā, gan britiem, gan krīviem, tas nav nekas tāds galvenais, ka šajā nolūkā tiek izmantots Daugavpils tēls, un mēs esam atspoguļoti, ka nežinīgi, necivilizēti cilvēki, daugavpilieši, latgalieši, Latvijas krīvi. Pret to ir mūsu protests. Наша цель сегодня сказать, что правительство не должно выделять субсидии на показ в Латвии таких фильмов, сделанных нашими врагами, сделанными пропагандистами, которые совершенно в ложном свете показывают нас, показывают русскую общину страны и показывают Даугавпилс, показывают Латгалу. Этот фильм, который был показан на BBC 3 и 4 февраля, абсолютно у этого фильма нет никакого связи с реальностью. Этот фильм полностью выдуман. В нем применяются совершенно чуждые для честной журналистики приемы. Прием сфальсифицированного новостного сюжета.
То есть вы видите так, или сегодня зрители вечером, пропагандисты увидят нас так, как хотели бы нас видеть британские пропагандисты. Естественно, конечно, эти люди не думали, что мы каким-то образом отреагируем на это безобразие. И мы могли бы даже не отреагировать на это безобразие, кроме того, что друг другу пожаловаться в социальных сетях. Но поскольку государственное телевидение, общественное телевидение Латвии, которое субсидируется из наших с вами налогов, решило показать это безобразие в Латвии сегодня по государственному телевидению, мы вышли сюда для того, чтобы сказать правительству «нет». За наши деньги, пожалуйста. Хорошо. Мы сегодня вышли для того, чтобы сказать, что за деньги латвийских налогоплательщиков нельзя разжигать ненависть между разными общинами в стране и нельзя подрывать усилия латгальских самоуправлений, самоуправления Даугавпилса, самоуправления Латгалии, которые очень много и напряженно работают для того, чтобы повысить привлекательность региона в глазах Европейского Союза, международной общественности и внутри Латвии. Сегодня очень многие наши соотечественники, которые никогда не были в Даугавпилсе, впервые увидят фильм, в котором мы будем показаны такими, какими бы хотели бы нас видеть западные пропагандисты. То есть после этого, естественно, что отношение многих людей изменится и изменится в худшую сторону. Поэтому для того, чтобы протестовать против таких действий, мы сегодня здесь, мы скажем нашему правительству, что таких действий нам не надо. Пусть за лживые фильмы платит НАТО. Нам такого кино не надо. Друзья, этот фильм совсем не так просто и не так якобы камерно только для английских зрителей канала BBC был создан. Обратите внимание на то, что там игровые какие-то моменты, где, очевидно, говорящие по-русски, но давно уехавшие на британские острова актеры изображают нас с вами, не знающие, как правильно произносится латгала, как правильно произносится латгальский язык. У них это почему-то латгалийский. Когда человек говорит, что у него нет права избирать, но при этом добавляет, а у меня нет вообще паспорта. Мы знаем, что это тоже не соответствует действительности. Есть паспорта, но они другого цвета, они паспорта не граждан. То есть люди являются подданными Латвии, но лишенными прав. Кстати, после того, как BBC все это продемонстрировало, я уже не приму ни от кого из своих коллег там оправдание, что мы не знаем о существовании в Латвии не граждан. Знают они, они даже преувеличивают, они говорят, что документов якобы нет. То есть они ищут причины какие-то, они их сохраняют. Ведь понятно, что достаточно тому же BBC поднять серьезно вопрос о безгражданстве в Латвии, чтобы этот вопрос был решен, и чтобы наше правительство взяло под козырек и ликвидировало этот позорный статус. Но этого не делается. Вместо этого, наряду с этими съемками, снятыми, видимо, сделанными в каких-то учебных лагерях, каких-то или правого сектора, или еще каких-то военизированных формирований, где русские представлены в совершенно неприглядном свете, где они используют нецензурную лексику, там слова ненависти конкретным людям, ненависти к стране, то, что мы здесь никогда не слышали и не слышим, и никто не услышит из наших уст этого. Там все это обрамляют конкретные британские высокого ранга чиновники, либо бывшие, как бывший посол Великобритании в России, или бывший глава комитета по национальной безопасности, парламентского комитета, баронесса, там такая дама есть, либо нынешние, ныне действующие чиновники высокого ранга и политики. И поэтому это не смешно, это не безобидные шуточки.
если бывший посол Великобритании в России говорит, что не страшно убить несколько тысяч русских, я вполне согласен с этим. Ну вот, а если больше получится, то тут уже проблемы. Это что-то да значит. Эти люди хотят спровоцировать здесь конфликт. Им зачем-то это надо. Какие-то причины мы можем только подозревать, кому и что это выгодно. Очевидно, это выгодно производителям оружия, чтобы побольше сюда привезти всего этого добра в Латвию. Он уже в пути, наше министерство сообщения, чтобы танки могли с платформы съехать, там в Гаркалне ремонтируют и совершенствуют. И для того, чтобы здесь разместить какой-то дополнительный контингент. Но очевидно, что причины могут быть гораздо более серьезными. Вряд ли бывшие послы и высокие чиновники являются просто людьми на службе у больших корпораций, производящих оружие. Это какая-то игра такая. И нас держат за дурачков, считая, что мы на это поддадимся. Все мы, и русские, и латыши. Ведь латышам хотят сегодня вечером показать этот фильм. Ведь его я смотрела оригинал на английском языке. Потом были сделаны субтитры в интернете, появились на русском. Но на латышский язык переводить за счет государственного бюджета – это политика. И это преступная политика, потому что латышей вместе с русскими хотят сделать подопытными кроликами. И если мы страна и жители этой страны уважаем себя, то мы все вместе должны сказать, мы для вас не лаборатория. Мы не поддадимся, мы умнее вас, господа, с Туманного Альбиона. Не поддадимся. Скажем, я хочу обратить ваше внимание на то, что вот эти творческие потуги BBC сегодня очень неплохо объяснял в ответ, это уже реакция вот на нас с вами, на волну, скажем так, общественной реакции. Вы все в курсе, я думаю, что сегодня в последний момент, но все-таки 12 самоуправлений Латгалии во главе, так сказать, с Даугавпилсом, Резекне, высказали свое мнение об этом фильме как о подрывном, провокационном, дискредитирующем Латгалию, русских, латгальцев и всю Латвию. Так вот о причинах, между прочим. Я думаю, что немного кто знает то, что упомянул господин бывший посол, оправдываясь сегодня в Великобритании в Латвии. Он сказал, я понимаю творческую концепцию и не могу осуждать корпорации, которая хотела, чтобы этот фильм посмотрело больше, чем 5 человек. То есть за наш с вами счет, за счет всех латвийцев, корпорация BBC, испытывающая катастрофические финансовые трудности, реально, тысячные увольнения, сокращение программ с прошлого года, невзирая на то, что под песню о том, что надо противодействовать ужасной Russia Today, им возобновлено в прошлом году финансировать трижды независимой совершенно общественной организации, она всю жизнь жила на деньги Министерства иностранных дел Великобритании. И в прошлом году финансирование возобновлено. И невзирая на это, 2000 человек под угрозой увольнения на BBC. Потому что в Великобритании 4000 дел административных о штрафе, о том, что штрафы к людям, которые не желают платить абонентскую плату обязательную. Каждый житель Великобритании, имеющий телевизор, обязан платить за право смотреть BBC. Такова свобода слова в варианте BBC. И сотни дел находятся в уголовных судах людей, которые отказываются платить эти штрафы. Вот так обстоят дела с финансами BBC. Причем, что самое пикантное, что доклад, заказанный правительством на деньги налогоплательщиков и опубликованный о возможном отказе от уголовных наказаний за нежелание смотреть BBC, опубликован на сайте gov.uk, он оплачен британскими налогоплательщиками. Он находится под короной Crown License, абсолютно свободном доступе, его может цитировать, на него может ссылаться каждый из нас, но корпорация BBC, переопубликовавшая, содравшая этот доклад на своей странице, приложила к нему ограничение о том, что без согласия корпорации BBC
цитирование и ссылки на этот доклад караются в соответствии с британскими законами. Так обстоят дела со свободой прессы, так обстоят дела со свободой прессы конкретно в BBC. И в этом одна из причин, почему нас с вами готовят не только к глобальному ядерному удару 2020 года, натравливая друг на друга и создавая мотив для размещения здесь крылатых ракет «Томагавк», обязательное условие для попытки решающей схватки за власть над миром с Россией. За наш счет просто тупо поправляют свои карманные делишки. И это, по-моему, самое печальное, извините за выражение, самое паскудное во всей этой жалкой интриге. Если вы обратили внимание, не каждый день в стране НАТО и ЕС 12 самоуправлений высказывают столь бурное неодобрение творческой концепции BBC и стиля ее деятельности. Однако на сайте BBC час назад об этом не было ни слова. Там пишут о чем угодно, только не о реалии. Поэтому, я думаю, сегодня глупо благодарить вас. Я думаю, можно поздравить нас всех тем, что в этот действительно не слишком ласковый день и не в слишком ласковое, так сказать, удобное время дня здесь есть люди, которые готовы сказать: хватит с нас, идите к черту, упражняйтесь. Вот, Ольстер, последний протестантский оккупант, забитый бейсбольными битами, это хронология, опубликованная на британской версии BBC для внутреннего потребления в сентябрь прошлого года. К человеку ворвались бойцы ИРА в квартиру ирландской республиканской армии, забили его бейсбольными битами арматуры и бросили умирать на газоне. Сентябрь прошлого года. Последнее покушение на полицейского офицера – декабрь прошлого года. Последний схрон с автоматами Калашниковой бомбами, прошедший январь этого года. У них есть что показывать, им есть на что посмотреть. Так вот и пусть упражняется за свой счет, за свои деньги и в своей аудитории. Юра. Мне очень хочется высказаться, просто я так волнуюсь, Людмила Лохатина из Ленинграда. Хочу уважаемому правительству Латвии просто напомнить о том, что хотелось бы, чтобы лучше знали историю России. Хотя бы несколько фактов того, что всегда Россия защищала себя, свою землю, свой народ, всегда и везде. И всегда, как на лакомый кусок, как пчелы собирались на мед на России. Вы знаете, шведы, поляки, Гитлер, Наполеон и тому подобное. Ну, это просто нельзя не знать, они же достаточно умные люди и знают. Ну, я хотела еще как поэтесса высказать такую вещь. Танцуйте под дудку Обамы. Но время такое придет, Россия попросит и сами, пусть вас от фашизма спасет. Простит пусть предательство ваше за труд, за благие дела, когда... Нет, ничего. Когда за спасение ваше боролась Россия сама. За то, что не граждан родили, в природах присутствовала буш. За то, что людей разделили, провели тысячи душ. Танцуйте под дудку Обамы. Понравится избранный путь. Но только не ссорьтесь с друзьями. Они вас жалеют чуть-чуть. Я хочу сказать, что чистейшей воды провокация. В Евросоюзе свои проблемы нарастают, их становится больше, острее. Там разнобой, разброд. И вот надо сплотить народ как-то. Когда сплачивается народ, лучше всего опасность. Если нет, ее надо выдумать. Вот и выдумали опасность. Я хочу заверить латышей, что русская община Латвии ни о чем таком не думает. Ни о восстаниях, ни о повстанцах. Хватит с нас революции и восстания. Давайте будем жить мирно. Это вот нас бросают в горнило нового конфликта, да? Они там будут сидеть спокойно, да? И потирать руки, считать прибыли. А мы здесь будем конфликтовать, тутки. Поэтому ни в коем случае не поддавайтесь, братья молодыши, на весь психоз, на все это, на всю провокацию. Мы тоже четко понимаем, что все это эксперименты. Не надо
держать нас за дурачков. Мы этого не хотим. Поэтому надо понимать, чьих это выгодок, чью это пользу, и пускай, значит, они пойдут в другое место. Нам они здесь не нужны, и фильмы такие не нужны. Мы жили и будем жить в мире, в спокойствии, и дай Бог каждому работать, жить, воспитывать детей. Это самое главное. Это жизнь, это мир. А война не нам не нужна. Все, спасибо. Дорогие друзья, сюда на наш пикет приехала делегация из Даугавпилса. Я хотела бы в первую очередь поприветствовать, выразить поддержку от Риги и дать кому-то слово. Пожалуйста, кто выступит? Я из Даугавпилса. Нет, подождите. Жень Евгеньевич. Юрий Зайцев, депутат Даугавпилской думы. И русские латыши. Уважаемые собравшиеся участники митинга, Даугавпилс-Латгалия традиционно очень тяжело привлекает инвестиции. Мы знаем, в каком положении находится сегодня Латгалия. Миллионы потрачены из городского бюджета для того, чтобы улучшить инвестиционный климат города. Одним фильмом этот климат уничтожен. Сегодня действительно правильно сказал Юрий Алексеевич Петропавловский, 20 мэров, председателей самоуправлений Латгалии выступили с обращением к правительству о том, чтобы не показывать этот фильм, не продолжать портить оставшуюся экономику Латгалии. Лучше вместо того, чтобы тратили деньги с госканала на покупку этого фильма, дали бы Даугавпилс, лишнюю магистраль бы отремонтировали бы, тепловую. У меня, в принципе, все. Друзья, я представляю, так сказать, латышскую сторону. Председатель партии «Партнер открыл Латвию» Эдвин Спутник. Поздно, только сутки назад я разместил в интернете на латышском сайте Draugi.lv с просьбой поддержать это мероприятие тех, которые против этой провокации, которые пытаются стравить нас, как стравливают последние 25 лет. И только за сутки уже 140 человек поддержали и были готовы сюда прийти, вас поддержать. Мол, на нас Россия нападет. Испугали голову в бане веником. Все, что можно было у народа отнять, уже отняло это очень национальное правительство. Пускай они сейчас боятся, нам бояться уже нечего. Спасибо. Дорогие друзья, за последние месяцы 3-4 больше не проходит недели, чтобы в Даугавпилс не приехали якобы иностранные журналисты. Зондируют почву, постоянно ищут в Даугавпилсе Донбасс и Крым. И несмотря на многочисленные наши заявления, что не найдете вы здесь, мы часть Латвии и хотим жить мирно, у нас есть претензии к власти. Обязательно есть, особенно у латгальцев. Но мы хотим их решать мирным путем. Поэтому в Даугавпилсе нет оснований для того, чтобы показывать такие фильмы. Буквально после показа этого фильма, через день приехали к нам два журналиста, немецкий и датский. И опять нагнетают эту же обстановку. Спрашивают, а как вы реагируете? Ну вы же обижены. В частности, я не гражданин. Неужели вы не хотите восставать? Неужели вы не хотите более решительно выступать? То есть нас подталкивают. И уже приходится говорить, ну извините,
Если вы даете такие инструкции, как показано в фильме, если вы нас об этом просите, то, может быть, мы и пойдем на это. Но такого желания нету. Нет у местных властей и нет ни в одной общественной организации. Я благодарю вас за то, что вы пришли и поддержали. Мне совершенно непонятна позиция нашего правительства. Фактически, не только Даугавпилс, не только Латгалию, а всю Латвию облили дерьмом. Прямо скажем об этом. И наше мазохистское правительство закупает фильм и еще раз само себя обливает. Спасибо. Здравствуйте, дорогие русскоговорящие. Я тут приветствую вас из латышского общества «Латвия Шведрива». И мы живем в жуткое время, когда нас травят друг на друга «Латвия Шусун Кревус». Но мы никак не можем на эту провокацию подаваться, потому что у нас душа и русская, и латышская. Она одна, она любящая, и мы любим друг друга. И эта любовь наша человеческая, она победит. И Третьей мировой войны мы не допустим. Да чтобы они провокации какие делали, и КГБ, и ЦИА, и ЦРУ, и какие там у них 15 разных тут организаций, и денег у них там сколько не придумаешь. И они могут принять на работу кого-то либо. А вот мы не будем друг друга ненавидеть, как это? Ненавидеть, потому что мы любим друг друга. И мы знаем, что самое главное нам сейчас нашу расу удержать. И мы одна раса, мы будем друг с другом, мы есть друг с другом. И мы решим все проблемы. А самое центральное... Самое главное у нас проблема та, что у нас нет того банка, которым мы сами руководим, и в котором мы сами имитируем деньги. И потому мы вместе с Эдвином Путти и еще с Риетом, и как это? За специалистом банков делаем сейчас банк коренных жителей. И ищем всех лояльных коренным жителям, всех народов, представителей Латвии, чтобы вместе сделать наш надзимый, чтобы никакие скандинавы и какие другие не руководили нашим центральным инструментом обмена плодами нашей работы. Да будет так! Друзья и товарищи, а как вас зовут? Я Виктор, думаю, что всем нам Виктор, понятно, что вы паршивый, подлый, провокационный. Он разжигает межнациональную рознь. Он ухудшает экономику Латвии, потому что если я инвестор, неважно, из Германии, Финляндии, хочу вкладывать Даугавпилс, в Латгалию деньги, а тут нам не угрожают войной, значит, я не буду вкладывать эти деньги, потому что бизнесмен вложил, он хочет за 5, за 10 лет отмыть эти деньги, вернее, не отмыть, а заработать на них. Так что это хуже Даугавпилсу, хуже Латгалии, хуже Латвии. Фильм подлый, я еще раз говорю, паршивый, и возмутительно, что наше правительство через телевидение тратит деньги налогоплательщиков на покупку этого фильма. Я прошу вас громко трижды повторить за мной. Позор BBC! Позор BBC! Позор BBC! Позор BBC! Ну и того же заслуживает наше правительство. Повторяю, они выделяют деньги на сволочной подлый фильм. Они пытаются и стараются и грозят закрыть русские школы, а поэтому позор правительству! Позор правительству! Позор правительству! Позор правительству! Позор правительству!
Спасибо, будьте здоровы и счастливы. Мир сошел с ума, но не настолько. Войны не будет. А сейчас один из наших слоганов «Хватит BBC» про Daugavpils. Есть такой новый, по-моему, глагол в русском языке. «BBC-ть». Согласны? Я думаю, что все согласны, что хватит BBC-ть и правительству на деньги налогоплательщиков, и ЛТВ, и телерадиокомитету, и самому BBC. Поэтому предложение. Хватит BBC-ть про Daugavpils. Хватит BBC-ть про Daugavpils. Хватит BBC-ть про Daugavpils. Хватит BBC-ть про Daugavpils. Но это в Англии то же самое, в Европе, как вы знаете, они не знают, где Польша находится. Где Daugavpils, они не знают тоже. И где Латвия находится, но, к сожалению, теперь начинают узнавать, поэтому хватит BBC-ть про Латвию. Согласны? Хватит BBC-ть про Латвию. Хватит.